Юлия Тимофеевна? Туда. Здрасте, моя фамилия Левшин. Я Как вы все умудряетесь точно к самому обеду просунуться, а? до обеда еще 15 минут. И чужое время тоже считать гораздо. Я сейчас посмотрю в деле, хотя и так все очевидно. Что очевидно? Но взрослый человек, Левшина. Даже для простой опеки нужно соответствовать целому ряду финансовых и жилищных условий. А ни по каким статьям вы не проходите. Так что не тратьте больше времени, никакие документы не собирайте. Вам отказано априори. Априори это из-за жилья? Интересно, чем это мои жилищные условия не подходят? У меня свой дом, Да, но комната у вас одна. большая зала и выгородка есть за печкой. И удобство во дворе. Женщина, я уже вырастила одного ребенка, своего родного, с удобствами во дворе. Крепкий был, здоровенький. Пока его одна растила, никому это не интересовало. Мои финансы, жилье. Когда понадобилось, пришли, забрали. Кто забрал-то? Откуда мне знать? Может, Бог? Извините, но это к делу не относится. Ну ведь просто... Понимаете, мальчику лучше быть дома, а не в больнице. Ну, вы же должны понимать, вы же женщина. А у врачей наблюдаться он будет, как прежде. Вот у Всеволода Степановича все написано. Посмотрите. Посмотрите, гляньте, как хорошо написано. Да я читала. Только писанина вашего Степаныча – это не закон. У меня вот закон Российской Федерации, где вся процедура прописана. Я вам повторяю, вы не соответствуете положениям этого закона. Дурацкий, значит, закон. Глупый, дурацкий закон. Гражданка, вам же сказано, выйдите в коридор. У нас обеденный перерыв. Страшная вы. Светлана, звони постовому. Пусть выведет эту психопатку. Ребенка ей захотелось.